Одиночество в 3 комнатах. История обычной мамы. Когда-то ее квартира казалась маленькой. 3 комнаты, разбросанные игрушки, детский смех, запах свежеиспеченных оладий и бесконечные разговоры – все это наполняло дом жизнью. Но теперь, когда дети выросли и разлетелись по своим дорогам, стены стали шире, тишина – глубже, а каждый вечер – одинаковым. Анне было 48. Она не считала себя старой, но чувствовала себя ненужной. Муж постоянно на работе, дети в других городах, а она между кухней и спальней, пытающаяся найти смысл в каждом дне. Она не жаловалась, просто жила, как миллионы мам, которые когда-то думали, что семейная суета будет вечной. Однажды вечером, когда за окном зажигались фонари, Анна заварила чай, зажгла каминный портал, электрический, но дававший мягкий теплый свет, и села в кресло. Она любила смотреть, как будто бы огонь живет своей жизнью. Казалось, что именно у камина можно услышать свои мысли. «Вот так и живем», — подумала она, — 3 комнаты, а я в них как гость. Она вспоминала, как раньше дети спорили, кто будет спать у мамы, как они строили домики из подушек, как смеялись до слез. Вспоминала, как они бежали обнимать ее после школы, делились секретами, просили совета. Тогда она была центром их вселенной. А теперь, всего лишь точкой в их расписаниях. Но самое тяжелое было не одиночество, а ощущение, что жизнь прошла слишком быстро. Будто она моргнула, и маленькие ручки, цеплявшиеся за подол ее платья, превратились в взрослые руки с ключами от собственных квартир. В ту ночь Анна долго смотрела на мягкое мерцание огня. И вдруг ей пришла мысль, а может, я сама себя посадила в клетку. Она давно хотела научиться рисовать, но всегда откладывала. Хотела путешествовать, но считала это роскошью. Хотела открыть маленькую мастерскую по ремонту одежды, но убеждала себя, что бессмысленно начинать в таком возрасте. Она поднялась, выключила свет и прошлась по комнатам. Те же стены, та же мебель, но внутри нее что-то изменилось. Эти комнаты не должны быть тюрьмой. Они могут стать стартом у Уиспирит, SH и Тухирселев. Утром она записалась на курсы рисования. Позвонила детям, просто чтобы услышать их голоса, а не чтобы жаловаться. Мужу сказала, что в выходные поедет в соседний город, просто прогуляться. Он удивился, но улыбнулся, впервые за долгое время. И вот, спустя месяц, в тех же 3 комнатах появился смех, ее собственный. Появились краски, холсты, новые книги, новые мечты. Одиночество не исчезло полностью, но стало мягче, светлее. Она перестала бояться тишины. Анна поняла главное. Когда дети вырастают, жизнь не заканчивается, она начинается заново. Только теперь, для тебя самой.